Том, что это довольно серьезный политик поверьте мне мы настолько открыто работали и с опорой и с другими наблюдателями и с избирательными комиссиями я думаю лучшим подтверждением будет то что мы делаем все необходимое для того чтобы реагировать на любую информацию которая поступает о нарушениях избирательного процесса и самое главное еще раз я подчеркиваю что ни одного не поступило замечания информации о том, что использовался где-то административный ресурс власти, либо, не дай бог, правоохранительных органов. Мы, по крайней мере, у себя довольно серьезно реагировали бы на такую информацию. Более того, что есть некоторые работники милиции, которые также принимали участие в том, чтобы избираться депутатами советов мы их отпустили в отпуска для того, чтобы они могли вести избирательную кампанию. Ну, еще раз подчеркиваю, что я бы, мне даже как-то странно на это реагировать.